Бежим! Эй, он догоняет! Бегите изо всех сил! Если кого-то затянет, нам придется его бросить! Зора-сан, если ничего не сделать, нам всем каюк! Нам не оторваться! Мы трупы! Бегите быстрее ветра! Ну что, мы хоть немного оторвались? Не оборачивайся и сосредоточься на беге! Долго мы в таком темпе бежать не сможем! Впереди какое-то странное существо! Чё это? Это же... Дракон? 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 Не может быть! Драконов не существует! На этом острове существуют, хотя он меньше, чем тот, которого я видел. Точно! Если нам удастся его поймать, мы сможем улететь отсюда! Отличная идея! Хорошо! Долго я так бежать не смогу, давайте его поймаем! А ну стой, дракон!